вечер, друзья. Мы гуляем. Вон они раз и два ходят, гуляются. А я сижу возле костра, греюсь. Раз непонятно, то ли снег, то ли дождь идет. Холодно на улице, ветер сильный. А мы гуляемся. Гулять надо тоже. Но проблема в чем? Проблема в том, что у нас возле моста, где они выходят, очень много грязи. И если бы не это, мы бы были бы дома. А так как много грязи, мы не выпускаем их, чтобы туда-сюда они не ходили. Плюс ягнята же у нас маленькие. Корова какая-то поорала и убежала. Вот. Плюс ягнята маленькие, чтобы они не пачкались лишний раз. Мы их пока на весь день оставляем на пастбище. То есть я ухожу на обед, кто-то там приходит, смотрит за ними, я прихожу, и человек уходит домой. Ну, а мы остаемся потом здесь с костерком. А вы, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про комментарии.